Мой друг Кен Эпсон говорит, что в Германии не нужно ходить на выборы, потому что кого не выбери, там все одни преступники. Я ему на это отвечу вот что. Тот факт, что мы, весь мир, Сейчас, в данный момент, не находимся в войне, в большой войне на Ближнем Востоке, у которой есть все шансы перерасти в мировую войну. У этого факта, что мы прямо сейчас не находимся посреди этой войны, есть только одна причина. Потому что русский народ на последних выборах выбрал правильного человека. И посмотрите, какая огромная разница. Одна и та же партия, но глава страны не Медведев, а Путин. И это показывает нам важность роли отдельной личности в ходе мировой истории. Я не припомню ни одного случая за всю свою политическую жизнь, чтобы во время какого-нибудь кризиса, когда на полных порах двигался бы к развязыванию войны, когда американские военные корабли уже стояли бы с обнаженными ракетами, готовые к агрессии, как они стояли у берегов Сирии, чтобы такое развитие событий, американская военная машина была на полных парах восстановлена. Я не могу припомнить ни одного такого случая в истории. Такое смогло сделать только искусство дипломатии Путина. И эта ситуация показывает нам, что выборы, особенно в определенных ключевых ситуациях, не всегда так никчемны, как это обычно бывает в Германии. Потому что русский народ на последних выборах выбрал правильного человека. Выбрал правильного человека.